Приготовили смесь. 3 части песка, 1 часть глиноземистого цемента ГЦ-40. Подготовили вот такую хитрую опалубку из кирпича, просто делается. На листке фанеры полиэтилен. Кирпичи обкладываются. И заливаем на толщину кладки на 70 мм. Заливаем перемычку, которая перекроет у нас боровок, ведущий от устья русской печи к дымоходу. Уложив ведро раствора, делаем штыкование обычным брусочком. Делаем штыкование, чтобы раствор удалился воздух из него, чтобы раствор осел. Ну и как в глинобитной печи русской, главное не перебивать. То есть не переколотить, чтобы вода все-таки не вышла на улицу, наружу, а оставалась в растворе. Еще добавляем фибру. Ну, фибру по вкусу, примерно вот такая горсть на ведро. Горсть, 1,5 горсти. Фибра стальная, для специального нелинейного армирования, для объемного армирования раствора. И миксером хорошенько размешиваем это все.